Всем здорово, мужики. Короче, произошла такая история с моим флюенсом. Значит, у меня лопнула задняя балка, торсион. То есть в задней добалке есть торсион. Вот он именно и лопнул. Вот, сейчас я покажу поближе. Короче, мужики, вот эта балка идет. Не знаю, да видно, нет, нормально. Вот он, этот самый торсион. Он внутри этой балки идет. И вот, значит, вот, видите, вот он лопнул, болтается. В общем, ситуация такая. Значит, по самой добалке, сама балка бэушная стоит где-то 20 тысяч. А новая 50 или 70, ну где как. И, короче говоря, не знаю, вот вначале думал заварить его. Вот. Ну, не знаю, наверное, будем его вырезать сейчас. Вот. Поэтому... Сейчас, значит, я объясню еще. Ну, значит, когда он у меня долопнул, вот сколько уже, ну, примерно уже где-то неделю я уже езжу так, он брякает у меня. Что самое интересное, точнее, я заезжал на несколько автосервисов, никто не мог найти причину этого стука. В итоге я залез сам и нашел сам. Так вот, до того, как он еще не лопнул, и после того, как он долопнул, в принципе, по езде никакой разницы я не заметил. У нас на улице до зима, холодно, скользко, возможно, даже и из-за этого. Я не знаю, что покажет до летом. Вот. Ну, по сути, никакой разницы я не заметил. Вот. Ну, начал по форумам долазить, консультироваться с кем. Информации на эту тему очень мало, очень. Ну, исходя из той информации, которую я собрал, в принципе, если его как бы вырезать, в принципе, ничего не произойдет. Говорят, что якобы, если его вырезать, то в процессе эксплуатации, в процессе езды, возможно, лопнет сама добалка. Но это не точно. Точно сказать никто не может. Как бы были случаи, что без торсионов балки долопались, но лопались на других моделях у Рено. На флюенсах я ни разу такого не слышал. Флюенс, ну, Меган, там, ну, Сандеро, они практически одинаковые. Вот. И на YouTube я нашел ролик, где у мужика Рено Флюенс, и он тоже этот торсион вырезал. И вроде как бы ездит. Но это год назад этот ролик был. Вот. Я не знаю, я в комментариях ему написал, спросить, что, как дела, пока молчит. Ну, короче, буду экспериментировать, обрежу его и покатаюсь пока так. Посмотрим. Я не знаю, честно говоря, я говорю, по поводу этого торсиона о задней добалке информации как бы нету, поэтому я решил снять ролик, потому что, ну, нету информации, вообще да мало, и может быть кому-то она будет полезна. Вот. По цене, значит, я уже говорил. Бэушный торсион 20 тысяч. Вот. А новый там от 50, что-то 70 до 80. Вот. И бэушный не факт, что он будет, я имею в виду сама вот эта задняя балка, не факт, что там торсион будет, но живой, потому что вот у меня он просто сгнил и просто отвалился. Вот. Ну, как я говорю, вот я уже неделю доезжу, в принципе, никакой разницы я не заметил. Торсион, это значит, он работает на скручивание, то есть как типа, как вот на пропеллер, чтобы вас эту балку не выворачивало, как бы таких вот прям на бездорожье. Ну, как бы на флюенсе по бездорожью постоянно ездить, это тоже бред, блин, я не знаю. Короче, вырежу, посмотрим. Еще, значит, ситуация такая, что идет какой-то стук во время езды. В основном до справа прям вот бьет. И главное, что
когда колесо подпрыгивает, то только нет, именно на разрыв бьет. Я не знаю, уже дозалазили, смотрели уже раз 10. Я уже поменял здесь все. Практически, что да можно. Не знаю, вот как бы сейчас грешу либо на саму стойку, на амортизатор, вот, либо на подшипники верхние, опорный. Вот. Сейчас, короче, будем разбирать, будем искать причину. Там потом я уже дальше расскажу, что и как. Ну, в общем, вот в магазине на всякий случай взял сам подшипник опорный. Вот. Ну и суппорта левый, и как бы и справа, если что. Ну а опорный у меня пока до один. Посмотрю, если что, ту сторону тоже, наверное, разберу, другую, левую. И придется за подшипником еще ехать, потому что у меня давно в наличии его нету. Вот. И вот такие эти взял тоже на амортизаторы. Как бы он и пыльник, и отбойник он идет. Тоже взял на всякие пожары. Ну, не знаю, говорю, разберу, посмотрим. Если это, допустим, амортизатор так, но фигачит, то тогда придется брать новые амортизаторы. Ребята, по поводу торсиона еще хочу добавить. Я уже говорил вот сейчас, что типа после удаления торсиона типа лопается сама добалка. Но опять же, я говорю, это на других конструкциях, ну, Рено, то есть там совершенно другая добалка, она вообще устроена по-другому, так что здесь она совершенно другая, я не думаю, что здесь как бы что-то произойдет. Ну, как говорится, удалим этот гребаный прут. Я вообще-то думал, что это цельнометаллический прут идет. В итоге это обычная трубка, не знаю, ну, миллиметра 2, она может быть по толщине, плюс да минус. В общем, удалим этот торсион и, как говорится, будем посмотреть. Короче, чтобы добраться до вот этих догаек, вот здесь вот две догайки, чтобы снять, чтобы их открутить. Вон там есть еще одна, до третья, но до нее не добраться. Чтобы добраться, надо снять вот этот вот, ну, резинку вот эту самую, потом вот этот желоб весь и дворники, естественно, тоже снимать. Потом вот этот желоб, он на болтах, вон, все это снимается. Только потом у вас будет уже этот доступ вот к этим болтам. Их вот раз, два и третий там. Так, вот один разобрали, правый. Стяжки накрутил, но пока что-то они не помогают. Сейчас буду думать, как их пружину стянуть и ее дальше разбирать. Разобрали мы эту стойку правую. Вот, амортизатор все в порядке, целый, работает. Единственное, что вот этот вот пыльник разбило. Вот сейчас проверим подшипник, вот этот вот опорный. Но он вроде тоже нормальный, живой. И разбила вот эту вот ерунду. Вот видите, вот эта старая, вот она прям, она болталась вся. А это уже вот новая. Вот ее поставим. Получается. Вот оставить я буду вот такие Монро, получается. Пыльник с отбойником, а новый. Второй вот разобрать не получается, уже пытались. В итоге сейчас будем его греть горелкой, вон. И будем разбирать и смотреть, что с ним. Второй амортизатор левый разобрали, еле открутили, пришлось греть его. Что интересно, сам амортизатор работает офигенно. Вот, амортизаторы фирмы Sage, это немецкие амортизаторы.
они с машиной были. В общем, вот тоже разлетелся, получается, пыльник этот вот. Вот эта вся канитель разлетелась. И сама вот эта вот суппорт тоже так же, вот я ставил его, он болтается. Тоже будем ставить новый. Вот он, новый допыльник, новый, он как бы цельный идет, и пыльник, и отбойник. Короче, ставим новый пыльник, новый отбойник, новый суппорт поставим, и опорные подшипники. Вот этот, получается, вот этот подшипник уже разобрали и смазали его. Он, в принципе, ну, хороший, и менять его не обязательно. Туда нафигачили смазки. Вот такой вот. Сейчас вот это тоже я открою. Также его промажу весь. И все, и будем собирать. В общем. Ну, я думаю, стук из-за этого был. А сам амортизатор, сам вот шток и туда, и сюда, он ходит, он живой, вообще отлично, короче говоря. Значит, стуки, скорее всего, шли вот из-за того, что порван был пыльник с отбойником. И сами вот эти вот суппорта, ну, они уже износились. Получается, его ставишь, он вот так вот доходит. Возможно, из-за этого. Короче, как поставим, поеду, посмотрим. Покажет. Для тех, кто не в курсе, вот он, подшипник. Он, значит, открывается. Вот он разбирается. И сюда прямо этой смазки, ну, набиваете. И он еще бегать будет. Ого-го. Ну, по сути, они вот, сколько я по форумам долазил, да и так у мужиков спрашивал. В принципе, подшипники да редко когда разлетаются. В основном долетят сами отбойники вот эти вот. И вот эти вот суппорта вот эти вот. Да, ну и может еще сам амортизатор. Ну, это в моем случае амортизаторы целые. Вот сейчас набьем его смазкой. Поставим и будем собирать. Короче, мужики, ситуация такая. Покатался тут пару дней. Стуки все равно остались. Вот. Ну, теперь, короче, остается только то, что это сами амортизаторы, сами эти стойки. Вот. Ну, мы их как бы проверяли и так, и сяк. Ну, не показало почему-то. Вот. Но остается только то, что это сами достойки доменять да надо. Ну, пока оставил, пока решил их оставить так, потому что сейчас опять разбирать все, платить да деньги, но смысла нету. Вот, и как бы это, тем более сейчас у нас растает снег, дороги будут ужасные, придется опять до машины бить. Ходовка будет опять разлетаться, поэтому пока пускай все так остается, там уже или в конце до весны, или в начале до лета уже заменю амортизаторы, будет понятно в чем да причина. Опять да передок тряхану еще раз, ну и задок потом тоже придется. Ну, короче, как-то так в итоге да, походу, наверное, это были все-таки амортизаторы, потому что, ну, сейчас уже как бы да меньше эта стука, но все равно как бы да остался вот этот основной, поэтому как бы это пока так. Ну, у меня сейчас получается беда да новая. Только когда машину, считается, СТО разобрал, покатался пару дней, да, но буквально стуки-то эти, как бы хрен да с ними уже, как говорится. Вот. У меня тут фазорегулятор затарахтел, прям вообще мертвяк. Он у меня как бы уже давненько по чуть-чуть так тарахтел. Вот. Ну, прям хорошо затарахтела, и машина просто встала, просто не заводила. Сейчас как бы я ее завел-то еле-еле, тарахтит. Вот завтра, наверное, на СТО опять погоню. Вот. По фазорегулятору я не знаю, это буду снимать или нет. Если мастер согласится, то съемку делать да буду, то тоже расскажу. Если нет, так нет. В общем, короче, как-то так.